Уважаемые одесситы, ровно полтора года назад мне представилась уникальная возможность стать гражданином Украины и возглавить полицию в Одесской области. Вместе с моим коллегам здесь, в главном управлении, мы прошли сложные, однако обязательные для будущего путь. Мы принимали непосредственное участие в реформировании старой милицейской системы, новую полицию полицию, которая станет залогом безопасности наших детей, безопасности каждого десятка и гостей нашей области. На определенном этапе полиция осталась без оперативной разыскной деятельности. Вследствие обязательной оптимизации мы остались без 40% личного состава. На сегодняшний день комплект полиции составляет более тысячи человек. При этом по решению аттестационной комиссии необходимо уволить еще до 400 полицейских, что увеличит некомплект до 25%. Больше всего некомплект отражается на работе следователей, у которых на производстве на сегодняшний день от 200 до 400 производств. Это, конечно, снижает эффективность работы полицейских. Подобная ситуация, а также участковых и оперативных сотрудников. Понимая критичную ситуации, мы одним из первых провели переаттестацию в этом году. Мы одним из первых создали полицейскую комиссию и провели конкурс, результаты которого отобрали 92 кандидата. Эти ребята сейчас пройдут 6-месячный курс и уже в феврале месяца приступят к службе, как новые полицейские. Еще год назад мы одним из первых провели реформу отряда специального назначения и на сегодняшний день имеем современную, хорошо оснащенную, отвечающее мировым стандартам управления КОРТ, которое готово выполнить задачи любой сложности. Мы смогли преодолеть трудные для одесской полиции времена благодаря действующим добросовестным сотрудникам, которые, несмотря на все сложности, честно служат родному городу и стране. Мы преодолели неизбежные трудности и сегодня одесская полиция готова идти вперед. Одесситы помнят, с чего мы начали. На въездах города стояли блокпосты с автоматчиками и масках. Районы и отделы тогдашнего милиции были ограждены от общества железными решетками. Сегодня Одесса более безопасный и мирный город. В этом году мы не допустили обострение обстановки во время проведения массовых мероприятий. Знаковые для региона дни. 2 и 9 мая, 10 апреля. Мы не допустили беспорядка во время проведения выборов местного самоуправления в прошлом году. В этом году наш регион посетил более 2,5 миллионов отдыхающих, что в полтора раза больше прошедшего года и три раза больше, чем в 2014 году. И я рад, что в этом есть наша заслуга. Не скројам што ми претерпели сушествени рост приступност. Ета била неизбежно и била обусловена објективни фактори, Тоа чесле и не зависеше ми од работи полиција. Страна иде од војна, не луче економическа е состојба. Се против нас. Однако вместе с негативом есть и позитивные моменты. Достигнутые трудом моих коллег. которые все эти месяцы борются в негласной войне против криминала. В этом войне один из лучших показателей у назначенных мной на должность начальника полиции районных отделов молодых и мотивированных ребят, которых я нашел патрульной полиции. Тогда меня критиковали, однако время и динамика показали, что это было правильное решение. На протяжении последних двух месяцев отмечается снижение практически всех видов преступлений, в том числе факты угон элитных автомобилей в октябре месяце уменьшилось трое, нанесение тяжких телесных повреждений двое, грабежи на 33%, кражи на 22%, разбой на 16%. Существенно увеличился процент раскрытия преступлений. И что важно для нас в психологическом плане, увеличилось число обращений в полицию почти на треть, что означает повышение доверия населения к полиции. Только летом полиция полиции области прекращена деятельность семи организованных преступных групп, которые занимались разбоем, квартирными кражами, незаконным оборотом наркотиков а также межрегиональная группа так называемых клофелинщиков, которые в общей сложности совершили 113 преступлений. Уважаемые одесситы, я принимаю конструктивную критику в наш адрес, потому что, находясь на своем посту, хорошо знаю все недостатки нашей системы. Однако на протяжении последних полутора лет я лично каждый день старался улучшить работу полиции, улучшить каждого из нас, и я думаю, что мы добились результата. Я всегда говорю, что в Украине, и особенно в Одесской области, есть большой человеческий потенциал. Хорошо знаю систему, которую я возглавлял. Думаю, что на данном этапе развития одесской полиции нужна новая кровь. Сегодня я принял решение по собственной инициативе написать заявление об уходе с занимаемой должности. Хочу поблагодарить господина президента Петра Порошенко и господина губернатора Михаила Сакашули за предоставленную возможность. Также хочу сказать спасибо представителям тех общественных организаций, гражданского общества, которые стояли рядом с нами в борьбе за сохранение мира и правопорядка в нашем регионе. Хочу извиниться перед теми нашими согражданами, проблемы которые по объективным причинам мы не смогли решить. И, конечно же, хочу поблагодарить моих ребят, моих полицейских, вместе с которыми мы смогли сохранить и укрепить авторитет полиции и смогли избежать политизации нашей системы. Я ухожу с должности начальника полиции Одесской области, однако как гражданин Украины, как генерал полиции, остаюсь на службе украинского государства и верховного главнокомандующего. Я верю в своих ребят, я верю в лучшее будущее Украины.